Они быстро погрузились в челнок, и Матвей, лихо управляя небольшим рычагом на панели, развернул корабль над горами, и они приземлились перед опустевшим входом в пещеру. «Веди!» — серьезно сказал Матвей и шагнул вслед за Кандидом по темному проходу вглубь горы. Оружие оказалось на месте, но сколько ни пытался Матвей, не смог оторвать его от земли. «Попробуй ты!» — удивленно сказал он Кандиду, и тот легко подхватил тусклый стальной предмет. «Выходим и срочно улетаем», — скомандовал Матвей. «Потом разберемся, почему оружие можешь держать только ты». В скорости они вместе с трофеем были уже по ту сторону гор и летели к их базе.